Всем здравствуйте. Приехал домой, на родину, в деревню. Нужно кое-что помочь родителям. Уже вечер. Буквально через минут 15 солнце коснется горизонта. Так, где мой фокус? Если бы не коса, который кто-то там где-то по соседству усиленно косит траву, была бы идеальная картина и идеальный саунд. Тишина, птички, уже сверчки начинают распеваться. А еще через часика-полтора уже можно будет говорить строчкой известного поэта: «Тиха украинская ночь». Пугало синего цвета от скворцов, потому что вот здесь вот такой вот участок с земляникой. Земляника обычная, сельская. Кстати, вот садится солнышко. Так вот, земляника. Обычная сельская земляника, никакая не сортовая, но это уже разбор шапок, это уже она отходит, эта земляника. Плюс неблагоприятные погодные условия, жара, нету осадков, но клубники еще вот такая, видите, просто красивая. Вот здесь есть клубника, вот такая, помелче. Есть много вот такой вот, видите, уже она начинает гореть по чуть-чуть на солнышке. Подсыхать и делается клубничный изюм. Сладкая. Вот, кстати, интересно. Вот, смотрите, тоже клубника. Смотри, какая красавица. Не клубника, а... До того сладкая. И еще вам хочу показать. Вот здесь я стану так к солнцу спиной. Здесь клубника обычная. Никто ее здесь не укрывает, не поливает. Как Бог даст, как говорится, так она и растет. А вот здесь рядок клубники, который я посадил прошлым. Я боюсь ошибиться, наверное, летом и, наверное, ближе к августу. Посадил клубнику и замульчировал ее соломой. И вот эта клубника под соломой намного лучше себя чувствует, нежели клубника, конечно же, без соломы. Потому что солома, во-первых, защищает от потери влаги. Конечно, там под соломой не какая-то влажная, супер увлажненная земля, потому что ее никто не поливает, эту клубнику. Но она чувствует себя намного комфортнее. Плюс не так растут сорняки, и плюс клубника не так... как бы зарастает. Вот видите, пустила клубника усы. Если бы не солома, она уже бы укоренилась. По поводу вот этой именно клубники. И здесь мы уже сегодня лакомились ягодами. Вот есть ягоды. Я потом спохватился, сказал, что нужно оставить пару ягодок, чтобы посмотреть. Вот ягодки уже есть. Такие вот по размеру примерно. Но особенность вот этой клубники не в том, что она... Там ягоды хорошие, кстати, по вкусу очень пристойные, сладкие. Ягоды, прелесть этой в том, я ее специально посадил, что она долго плодоносит. Вот она сейчас плодоносит, как обычная клубника, тот же самый период. Она отойдет, на недельки 2-3 как бы все прекратится, но через 2-3 недельки опять начнет она цвести и будет плодоносить уже до самых морозов, то есть до осени. И что самое классное, что по вкусу она очень хорошая. Она, конечно, не скулак, как продают сейчас сорта какие-то, но она вкусная, с запахом и довольно пристойная на вкус. Вот видите, здесь еще есть зеленые полным ходом. Вот такая вот клубника под соломой очень хорошо себя чувствует. Но я вот смотрю, а нет, не укоренилась. Видите, уже какой ус большой с листиками. Если бы не солома, это опустило бы корни. И если за этим не следить, то через 2 сезона здесь будет сплошной лес. Хотя я ее хочу размножить. Вот это можно будет солому здесь вот так разгрести. Вот видите, кстати, земля и слегка даже такая влажноватая. Это пришпилить, присыпать, и она пустит до осени корешки. Что скажу? Соломой укрывать клубнику
очень даже ничего. И рекомендую. Попробуйте. Я просто родители говорили, что это как бы нехорошо, что может быть ветер будет разносить. Ничего ветер не разносит. Единственный у нас, по крайней мере, в деревне, единственная проблема — это куры. Сейчас как бы много для них корма, много всяких зарослей, кустарников. Но осень или весна, а если они сюда попадут, они попадали весной, это все перелопачивается, это все было так вот с ног на голову поставлено. Но сейчас все нормально, солома себя чувствует хорошо, ветер ее не задирает, не разносит, она уляжется и все будет прекрасно. Поэтому пробуйте выращивать клубнику под соломой, довольно хороший вариант. Ну и плюс клубника на соломе лежит, она не пачкается после дождя, то есть дождь прошел, она чистая. На сегодня это все. Спасибо, что смотрели. Увидимся. Пока.